Кристоф Кайл пилотировал как гражданские, так и военные самолеты компании Airbus. Он работает около 8 лет. Его совокупный налет на судах разного типа превышает 4800 летных часов. Этьен де Молине начал свою карьеру как пилот военно-воздушных сил Франции. Компания Airbus он работает уже 8 лет. Его совокупный налет на судах разного типа превышает 6800 часов. Слева от вас проход на самолете А-380. Приветствуем экипаж! Обратите внимание, с какой легкостью его командир. Что касается третьего члена экипажа, Паскаль Вернова работает в компании Airbus свыше 14 лет. Принимал непосредственное участие в программе сертификации этого типа самолета А-380. Совокупный налет составляет около 9400 часов, но более чем 92 типов воздушных судов. Налет на А-380 превышает 4300 часов. Вираж выполняется на А-380. Фотографируйте, друзья, интересно, уникальные большой воздушный самолет. Это не только самый большой пассажирский самолет за всю историю авиации, но и самый экономичный, самый тихий и экологичный в своем классе. 106 самолетов А-380 сейчас летают в парке 10 авиакомпаний. Только в Тулуне каждые 5 минут в мире взлетает или приземляется один А-380. Один из них сейчас летел и пилотирует опытный экипаж в небе МАХ-2012. А-380 модификации позволит перевозить от 400 до 800 пассажиров на расстояние до 15 400 километров. Очевидно, что условия прогнозируемого роста пассажиропотока и перегрузки автобусов заход на посадку. За 6 лет эксплуатации самолета А-380 вышли в лидеры по показателям топливной эффективности. Только представьте, А-380 расходует менее 3 литров топлива на перевозку пассажира на 100 километров. Этот самолет воплощает в себе самые последние достижения в области аэродинамики, технологии производства и материалов. Обладает также уникальными летно-техническими характеристиками. По сравнению с Boeing 747-400, А-380 имеет на 600 метров короче взлетную и на 200 метров короче посадочной дистанции.
Обратите внимание, вот такой уникальный заход АТ-180 справа по посадку. И будет выполнен очень короткий пробег после касания